Привет зрителям моего канала, с вами Дмитрий. Сегодня была переписка с подписчиком и в общем разговор шел там о каком-то шуме, скрежете в двигателе, вернее где-то в районе коробки. И вот я ему писал ответ, что как можно было бы проверить, и решил снять видео по этому поводу. Возможно, вам тоже пригодится. Вы, наверное, обратили внимание, что у меня вот на шее вот такой фонендоскоп медицинский находится. Для какой цели я его повешал? А это напрямую связано как раз с этим шумом в двигателе. Я как-то уже давно, даже не скажу когда, много лет назад, увидал такую штуку самодельную. В общем, это медицинский фонендоскоп. И вот, он именно в частности этот сломанный, потому что видите, вот тут вот эта вот мембрана, она, не знаю с какого, не пластика, не знаю с какого, текстолита тонкого, что ли, какого-то. Или, в общем, неважно, сделано. И вот, есть вот эта сама вот часть, она с металла сделана. Металл, к которому можно что-то припаивать. К чему я это все рассказываю? Дело в том, что вот на тех фонендоскопах, где вот эта часть вот из металла, к которому можно что-то припаять, именно с него можно сделать. Вот с этого не сделаешь, потому что это все дюралька. К сожалению, к дюральке паять у меня нечем. Мысль такая, что берется, вырезается тонкой, вот такой вот по диаметру фольга, вот такой пятак с тонкой фольги вырезается и припаивается он, чтобы не было нигде отверстий, плотно. Вот так пропаивается по всему диаметру, обязательно, чтобы не было отверстий. Посередине сверлится отверстие. Я не знаю, какой диаметр, но я видел где-то на 3,5, не знаю, на 3,5 вот такое вот где-то отверстие сверлится. То есть вы припаяли вот эту пятак и посередине просверлили отверстие. В это отверстие надо подобрать трубочку длиной 10-15 сантиметров. Естественно, чтобы трубочка вставилась в это отверстие, и тоже опаять. И вот эта вот штука с трубочкой, говорю, где-то примерно там 10-15 сантиметров, уже опытно можно будет. Сначала подлиннее, если как бы эффект одинаковый, потихоньку отрезать, не знаю, в общем, как-то придумайте. Смысл не в этом. Смысл в том, что вот эта трубочка, примерно визуально вот такой длины была. И каким способом вычисляется вот этот вот стук, шум? Просто берется вот эта трубочка, одеваешь и прикладываешь этой трубочкой уже в предполагаемое место. То есть прям ведешь вот по железу, по двигателю, допустим. И ты сам услышишь, когда приблизишься как можно ближе к этому месту, у тебя будет прям явный там стук или скрежет. И оно выявляет, вообще, я не скажу, что до 100%, но очень хорошо помогает. Я сам лично слышал все это дело. Что можно проверить такой штукой? Проверяют ей да все что угодно. Вот эти всякие стуки, скрежеты, вычисляют, там вот цепь, не цепь, там где подшипник, не подшипник. Это, конечно, для этого надо какой-то опыт уже. Если вы будете им пользоваться, вы быстро сориентируетесь и поймете, как он работает. Дальше. Форсунки им так вычисляют, которая клацает как бы не так. Если у кого там стоит по несколько форсунок, вот прикладывается к форсунке как можно плотнее этой трубочкой. И тоже вычисляется так форсунки. Далее. Ходовку вообще тоже оказывается вообще отлично можно. Тоже шатают.
вроде бы там как бы, если непонятно, точно не ясно где, тоже ведут прям по рычагу, допустим, где-то. И в месте, где прям явно какой-то стук идет, ну, я сам лично знаю, кто именно с помощью этого ходовую часть так диагностировал и вычислял эти люфты. Ну, скажете, где это взять, как бы, и это же надо паять, это надо уметь паять, взять где-то такой фонендоскоп. И тут хорошая новость. Я не знаю, это вообще какое-то чудо, просто чудо чудное, как говорится, почему-то вот сегодняшние сутки праздничные, да, кстати, всех с праздником, да, православных, крещением Господним. Я каким-то вообще, я не искал этот фонендоскоп, буквально мне человек написал, вот подписчик, и буквально через полчаса он мне случайно попался на Алиэкспрессе. Я не знаю, совпадение, не совпадение, но под видео будет ссылка уже вот на готовый вот такой вот аппарат. Ну, я говорю, я был в шоке, что так попалось. Я честно, реально, я его не искал. Он просто откуда-то вылез. Я не знаю откуда. И прям там написано, что диагностический инструмент. Он там чуть по-другому называется. Я его сразу в корзину закинул. Он у нас называется стетоскоп, автомобильный тестер, инструмент, автодетектор и так далее. В общем, ссылку на него будет под видео. Зайдите, посмотрите. Стоит вообще сущие копейки. Но он свое, я вам говорю, после первого же, как сказать, теста, думаю, увидите его возможности. А так, всем удачи, еще раз с праздником. Подписывайтесь на мой новый канал. Ссылочка тоже будет под видео, там будет много интересного. Сейчас идет серия видео с блоком управления. Скоро выйдет очередная серия. Так что заходите, всем удачи на дорогах, главное здоровье. Пока.